На ютубе посмотрел, кстати, звук классный, да, у нее. Вот, и будет вместо вот этого такая дринь-дринь-дринь. Эй, братан, ты почему не подписан на мой инстаграм? Там группа ВКонтакте, я и сам ВКонтакте. Самый главный инстаграмчик, бро. Заходи к ссылке в описании. Хуй. А, ты глушак снял. Прикинь. Он у тебя на одном болту держался, получается. Держится обычно на подножку задней. А у тебя было, нет? А, я помню, у тебя был хомутик. Ну что, заводим? Сейчас я камеру. Лайфхак от Томаса. Прежде чем, ребятки, сверлить, засуньте тряпочку, чтобы... Что там не попало это? Стружка. Петрушка. Тряпочка закрутилась. Во. Найс. Он тебе почистил там, походу. А, палец, блядь. А это специально еще хомутик ты купил, да? А, он уже был в комплекте, блядь. А, вот такой, да? Да. У нихуя себе. Хуй, блядь. Хуйщик. И эта штучка в комплекте была, Да, да? и штучка была в комплекте. Еще два эти клепки было в комплекте. А, ты его не потеряешь? Они не алюминиевые? А, алюминиевые. Да, с другой стороны ты зажимаешь. не алюминий. Че, нержавейка. Мгм. Блин, буквально 5 минут, да? Да какое? Да меньше, блядь. Ну, Если бы не на камеру, еще меньше, блядь. если бы еще не сверлил бы. Снял отдел, все, 2 минуты. Да. Ну, заебись, элегантная хуйня, которая, блядь, никуда не крепится, блядь, не блестит, не нужно мыть постоянно, чтобы блестело. Ну, ты особо его и не моешь, я смотрю. Да, тихо, блядь. Трещотка сломанная, блядь. Там мертвый, блядь. Ну вот и все, ребятки. 5 минут. И глушак готов. Блин, четенький, красивый такой, да? Новенький. Чистенький, блядь. А, пахнет еще. Заводской Ну. Ну что, давай? Ты не пробовал, кстати? Нет, когда? Блядь. Не подведи, сука. Он не так, как без глушака, но приятно, да. Басистый. Нормальная штучка. О, вот это ты. Четенько. Что стоил? Сам по себе он стоил 200 евро. А ты? 320. 320? Доставка с таможкой. Из Калифорнии, ёпта. За 2 недели из Калифорнии. Даже. Ребята, 320 евро. Заводи. Ну, сейчас должен не
Блядь, мне сейчас вот эти хуи. Оба-на. Да, я поставил. Душево. Блин, тяжелый. Глеб, смыло. Ну чё, погнали? А, здесь просто нейтралочка, нейтралочка.